Приветствую всех! А я на этот раз буду заканчивать свой воскресный поход на Сусуманскую сопку «Три богатыря» и 10-ю станцию Ростелекома. Вот собираю своего красавчика, оставленного посередине пути на подъеме, недалеко от смотровой площадки, отработанного и оставленного нам для красиво посмотреть артелью «Василек». Но ее мы еще увидим. Ну что, поехали? Едем по недавно выкопанной в этом году дороге. Как бы дороге, но относительно неплохая. И наклон не очень сильный, так что можно ездить по ней спокойно. Тяжелый. Вот начинается смотровая площадка такая. С этой стороны можно смотреть на Берилёх, а с той стороны там подальше видно Сусуман весь с заречьем. Плохо свет камере в глаза светит, пытаюсь с этим бороться, но... А это подъезжаем уже к спуску. Сейчас разворот на 180 градусов. И будет все красиво видать. Сусуман на проводе. Или это может быть северный пятиэтажка. Тормоза скрипят, а вон за сопкой ихний городок, этих геологов, которые всего этого накопали вот здесь. Вон он.
Спуск заканчивается. О, что-то меня потянуло в другую сторону совсем. В сторону Берелёха. Там есть одно хорошенькое озерцо. После такой жары весь день прогулок. Неплохо было бы окунуться, искупаться. Вау, тут русло реки. И тут тоже. Выезжаем к берегу Берелёха. Тут затон такой. Люди даже шашлычное место сделали. Можно остановиться на 5 секунд и скупнуться. Небольшое эротик-шоу.